Вот мы приехали к приемной пана Каплина. Здесь у нас приемная депутата горсовета Шумат Александр Сергеевич. Сейчас попробуем попасть к нему на прием. Добрый день. Добрый. Полтавский тротуар не выны Александр. Александр, два вопроса. Проблемы с поднятием цен в садике. Курсе ли вы планируете ли вы какие-то действия в этом направлении угу. совершать с помощью тех рычагов, которые у вас есть? Угу. И второй вопрос господин Головко сказал, что нету контакта реального с депутатами Верховной Рады. На вот эти два вопроса, Я если понял. можно. Ну, первое, значит, что касается садиков. Я в курсе этого вопроса. Я сейчас изучаю. Вчера буквально вышла статья Мэра о том, что якобы это законодательно закреплено. Сейчас мы Посмотрим эту законодательную базу, смотримо іще путі, каким образом зробити все не нагружать нагружати этой батьківської оплати, яка збільшиться. Це по перше. По друге щодо співпраці з губернатором. Ну наскільки я розумію, то телефон Сергія Миколаєвича не знаю, мабуть, лінивий. Тому що перед, під час передвиборчої кампанії його телефон усіх повсюди. Він в нього не змінився. Я думаю, що якщо треба йому зателефонувати, він обов'язково візьме трубку. Щодо інших питань, ну, я, я не знаю, чи стосовно, стосовно когось депутатів говорив Валерій Анатольович дану інформацію. Тобто, ми правильно розуміємо, що якщо ми будемо ініціювати зустріч э, губернатор. Депутаты Верховной Рады, э, велика вероятность того, что э, пан Каплин приедет и будет встречаться для решения каких-то вопросов. Безусловно. То есть город Полтава для него не чужды, и он всегда готов помогать э, в тех вопросах, которые необходимы. Мы помним те вопросы, которые были у нас по электричеству когда его отключали после, скажем так, после включения в эту работу нашей команды Сергея Николаевича непосредственно этот вопрос был решен. Помню массу других вопросов, которые он Абсолютно открыт для сотрудничества. Абсолютно ждем. Ну и э, я хотел бы сказать от себя, э, по поводу вопросов по садикам, мы готовы подключаться, наш телефон у вас есть, звоните, мы всегда будем подключаться, потому что э, многие полтовчане в этом заинтересованы, в решении этого вопроса. Проблема проекта. очень острая, как бы, в свете роста тарифов, добавлять еще и в плату, хотя с другой стороны мы понимаем, что детей нужно кормить, вам нужно находить какой-то общий консенсус и а, как-то так какую-то среднюю точку, чтобы и дети не страдали, и для бюджета этих же родителей это было ну, не, не таким непосильным грузом. А, Спасибо большое. До свидания.